Всем добрый день, я умна подкиванов. Сегодня учнего дня. Мы попытаемся навести в городе Чок и порядок. Первое. Я ознакомлюсь, кто у нас действительно убирает город ЧОП. Сколько вы времени тратите для того, чтобы убрать. Насколько я знаю, вы работаете иной раз по часу, по два. Это я вижу как минимум по улице молодежи. Поэтому я хочу с вами познакомиться обеспечить всем необходимым материалом для этого. Я закупил вам перчатки, жилетки. Через полчаса веники, кстати, я не вижу. Есть веники. Я обеспечиваю вениками, чтобы вы потом мне не говорили, что вы не можете, у вас нет необходимых средств, чтобы убирать. Согласны? Дальше. С помощью наших депутатов и активных граждан ЧОПа в каждой улице, в каждом участке будет закреплен депутат или активист. Мы с вами проведем эксперимент с понедельника по субботу. Все будут приходить сюда в 8.00. Здесь получать жилетки, перчатки, грабли, веники. Так до субботы. Вы будете работать с 8.00 до 13.00 государственного времени. 5 часов. Сюда в 13.00 все сходимся. Итак, в течение субботы, кто хочет работать, останется работать, кто не будет справляться своими обязанностями, я скажу спасибо и скажу визу вкладку. На ваше место есть еще человек 20 желающих. А следующего месяца останутся те люди, которые будут получать, работать качественно и получать зарплату в два раза больше. Я вам это обещаю. Поэтому от вашего добросовестного труда будет зависеть ваша дальнейшая судьба. Это первое. Второе. Я имею информацию, что вы не очень культурно обращаетесь своим мастером начальникам начальником Если я услышу, что кто-то повысит на нее голос, я сделаю соответствующий выбор. Я очень вас прошу добросовестно отнести к своим заданиям. Каждый знает свою улицу, район, где они закреплены, где должны убирать. Не слышу. Да, да, да. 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 Уважаемые депутаты, уважаемые Я сейчас попробую с ними познакомиться И уточнить, где на какой улице закреплено Итак, и познакомиться с вами Соответственно, все меня знаете Самардак Валерий Владимирович пады Елизавета Бейлина Так, не, не надо, стойте на месте Стойте на месте Бейлина Вы отвечаете за улицу Головна От изумруда до здания бывшей городской милиции. Милиция. Улица Школьная. Милиция. Вы понимаете? Сейчас, сейчас. Итак, вы убираете от изумруда до здания бывшей городской милиции. Видите? Дальше. Улица Школьная и переулок главный. Напротив здания ЖКХ Киса. Az iskolomcától és a pere Hát ami velünk szemben van, az a kis utca. Odáig takarító? Azt is. Nem értem most, Milyen Milyen utcákat takarítol? Én a perejeztő belülre. Igen. Teljes a piros... a milícia sarkája. Orosz iskola. Igen. Orosz iskola. Igen. Meg szembe az irodával az. Jó, szpászíva. Báusz, Bade, bade, Báde, bade, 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 Почему ее нету? Она пошла на свой участок, потому что я им сказала ногу. Значит, если там не будет, пожалуйста, объясните. Все, все равно ее надо привезти, чтобы она была. 13 там она была. Так, Балов Мария Ивановна, улица Квитова, от да. пешеходного моста да. до улицы Мира до улицы Мира 4. Все, спасибо, выполнили. Палах Милана Тиборовна. Дворы по улице Туряницы, по русски понимаете? Туряницы. эт пятый. Аром. Аром. Эт. Вот. Ё? И зеленая зона перед домом. Ё? Ё. Так, а двор закреплен у нас улица Мира. Закреплен еще улица Мира 21 и проспект Железнодорожники. БВГ. То есть вы знаете, да? да? я знаю. Хорошо. Бала, Моника, Роберт. Ну, да. это боевая девушка. Перед горисполкомом. Шилит, это вообще мы будем дружить здесь. На ко кофе пьете? Нет? Нет? Тогда пойдется. мне легче будет. Дешевле пойдет ваша работа. <laughs> Перед Краснополком и половину, половина, автобусной остановки. Сразу говорю, контролировать Монику не надо, потому что у нас есть видеокамера, и мы будем видеть, как она работает. Да? Лая, Шоня, шо, ты знаешь, где работает? Твой участок знаешь ты? Да? Подскажите, пожалуйста, почему никто не убирает участок молодежный от зустричи до пограничников? когда я убираю. Нет, вы там не убираете. Вы, нет, вы должны убирать. Зустричи. Да. Вот с и похоронить. Я убирала сюда. Нет, ну, вы сюда ну, убираете. Листья, не могу. Я листья убираете. месяц назад. Это... Листья месяц назад не было. Ну, и ну, там улица была. никогда ну, не убирается. Когда я на отпуске была, да. я сама чистила на бурю. И везде. Ну, сейчас мы посмотрим. Одна. Йо. Сейчас Но. мы будем смотреть. То есть вы знаете свою свой пусть, участок, да? Йоу. Я сама чистила. Олах Маргарита Робертовна. Это вы. Бородин Олах Юлия Янусьева. Есть. Улица Прикордонников, все дворы от мастерской до улицы Молодежной. Дворы с улицы Спортивная 1-3. Ёл. Пап Диана Юрьевна. Нинча. Так я знаю, у меня в табеле записано. Да? да? Вот уже идут они вдвоем, воздух и его, и воды. Мария да. Йосипевна. Вы, я... да? И центр, правая сторона, где глобус, и также правая сторона, игровые автоматы где-то. Вот Что это нас... вот территория. у это. нас еще игровые автоматы есть? Ну, там магазин бывший. А, бывший магазин. Я думаю, игровые автоматы. <laughs> До магазина и двор Мира-2. Йоу! Иди! Иди, иди! Улица Туреницы от центра до улицы мира. Тротуар перед домом номер два до Ощадбанка. Все, здесь 14 человек. Один у нас инвалид, числится по закону, правда? А кто занимается озеленением? У нас 15. Лет. Вы. Как вас величать, правильно? Она садовный. Садовник. А скажите, пожалуйста, когда вот, допустим, сейчас уже после садить ничего не надо каждый день работаете? мы с вами отдельно когда идем. Вот я с вами с покончили. познакомился. я с Вами всеми познакомился. Сейчас я Вам раздам каждому покончили. были я специально чтобы вы покончили. Вот я красиво, чтобы вы чтобы вы и так а еще были еще такие Нет, что? Раньше дала, раньше сейчас не дала. Кто раньше дала? Так, я раздаю все. Прошу пример, понять меня правильно. Вот эти жилетки это ваше здоровье, ваша безопасность. Это не просто так я буду с вас требовать. Вы должны в жилетках. Если кто-то в жилетке не будет, я немножко буду с вами ругаться. Это ты, Вас должны в городе видеть. И все здороваться с вами. Для этого Но 15 роков назад. А перчатки когда вам последний раз прошу? Сразу вам говорю, если у кого-то перчатки порвались, жилетка порвалась, метелка, есть мастер, мастер есть, мы будем вас выдавать. Я хочу, чтобы вы были похожи на работников. У меня находится там людей, которые не пришли на улицу. Одевайтесь, одевайтесь. Я серьезно. Я хочу еще вам через... Учитывая, есть бывает дождь, может, плащи. Были у вас плащи когда-то такие специально? Оля, плащи были когда-то у них такие? Это мы делали, я обещаю вам, Это 15 лет назад было, когда у нас такие. Так, все получили? Да. да. И мастеру дам перчатки. Йоу! Это первый. Еще один момент. Скажите, пожалуйста. Здесь все работают на этой части города Чопов. А кто работает на Московской, Загородь, Новозагородь, всем там районе? И никогда никто не работал? Бригада. идет сюда. Бригада, да? Черная сотня. И все там выгоняет. И как часто бригада туда идет? Да, дали нам Ага, то есть это раз в месяц, раз в полгода, да? Сейчас к 9 часам еще подвезут метелки. Кто не имеет метелок, остается здесь. Йоу. И мы ждем метелки и грабли. Будут 4, 4 штуки грабли. Йоу. И потом вам тоже мастер поднесет вам, кому надо грабли. Значит, вы рассказали по-русски то, что вы говорили. То, что я вот я сейчас переведу то, что вы говорили, они мне не поверили. Я поэтому говорю, что есть просто вариант, что пусть она переведет ваши слова. Я вам говорю. Ага,

Я ставлю основную свою задачу, чтобы увидеть вашу эффективность работы. Как вы работаете, какой объем работы, может я меньше сделаю улиц, вами закреплю. Переводите, пожалуйста. Uh, это эксперимент. А потом я буду видеть, кто как работает, кто добросовестно работает, кто хочет остаться и будет работать, а кто не будет работать, кто плохо работает. Мы это увидим. Для этого будут депутаты и активисты смотреть за нашу работу. Будут фиксировать. Ага, Эрика или Моника. Нодин Йоу, а Шони Бачи, не Правильно, Шони Бачи? Шони Бачи добросовестно. То есть половину, да? да? Я сегодня узнаю и скажу вам точно. Йо. Йо. До конца дня я вам скажу. Йо. Уважаемые депутаты, разберите, пожалуйста, ваши участки, с кем вы будете. В 13 минимум. どうぞ。 не сделали порядок. Это если все школьники, жители, пенсионеры, все-все-все, которые живут в городе, все только чуть-чуть сделают, бумагу поднимут, и а уже тоже нет хорошо. Так что на одного человека, надеяться, тут нельзя, потому что мы не в силах. Не там чисто, где убирают, да, да. а там чисто, где мусорят. Знаете, я, я недавно был в Мукачево, Ой. был в Мукачево, специально я с тещей был, да, и специально я проехался по улицам, специально, чтобы найти какую-то бумажку. То что уже в 9 часов в 9 часов у них э, мусор был слово ⁇ и ни одной бумажки я не, не нашел. А это все говорит о том, что э, люди там свой город любят. Я, я, допустим, хочу, чтобы тоже у нас было здесь чисто, чтобы кто-то приехал. Или с Ужгорода, или с Мукачева, или даже за границей приехал. Потому что первое э, отношение людей и к властям, и к народу по чистоте города. И вот как они только заезжают и видят, какая здесь грязь, то сразу, естественно, какие могут быть выводы, что здесь никто ничего не делает, никто никогда ничего не делал. Да, вся чистота начинается с нас. Сегодня им будет тяжело убирать, потому что они, допустим, по Мира 21. Уже не убиралось, не месяца. убиралось там не, там, не убиралось никогда. Там были мы, э, активисты, которые во дворах собирались, убирали, Завтра им будет уже легче, потому что только надо будет поддержать эту чистоту, и все. Ну и, естественно, все зависит от людей, которые там живут. Если кое-что с балконов кидают, вот это некрасиво. У культура, нас культура, мы будем и проявлять, и есть определенные административные рычаги, которые могут воздействовать на тех людей, которые не понимают и не хотят понять, что чистота и порядок должны быть. Я еще скажу такую приятную новость. Вот вы привели прия... пример хороший Мукачев. Вы, наверное, знаете, что там уже, наверное, несколько лет работает такая фирма, как АВА. Да? То есть она тоже вносит свою посильную лепту в то, чтобы город Мукачева был чистым, опрятным. Так вот, две недели назад мы провели уже переговоры с руководством АВА. На этой неделе они приезжают, и мы объедем весь ЧОП, сделаем так называемую ревизию, где необходимо поставить контейнеры АВА. Они будут... заключим с ними договор. То есть я надеюсь, через месяц, через два уже АВА зайдет на э, ЧОПскую территорию и будет помогать нам на регионе порядка. Мы ликвидируем этот сметезвалище. Однозначно, мусор вывозиться будет не на сметезвалище, а действительно на легальный полигон то есть авы, отношения четких людей, уборщики, я не снимаю себя ответственность. Что буду, что от меня зависит, я буду, буду делать. Но правильно вы здесь сказали, что при, при, поддержке жителей, при понимании того, что это наша общая задача, нам всем нужен порядок. Но ничего не получится. Много людей просто возмущаются, что платят за зарплату и платят за прибирание в территории. А она не месяцами, года там не видно. она да. годами уже не убирает. Года. Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Я думаю, плюс мне еще не нравится, почему-то у нас думают, что вот уборщик это как бы не престижная профессия. Я считаю, она должна быть престижной профессией. А первый элемент престижности это добросовестное отношение к своему обязанности. Профессионализм должен быть. Да. Ну и плюс люди, чтобы ставились к ним с уважением. Уважай, да, и... да. Не раскидывали мусор, есть для этого бачки, а сами абсолютно, выносили. Абсолютно правильно. Знаете, вы... еще, еще один момент, пользуясь случаем, хотел бы обратить внимание. В ЧОПе почему-то такая нехорошая традиция сложилась. Обклеивание столбов, деревьев, различными объявлениями. Я бы хотел сказать и обратиться к мешканцам места ЧОПа. Пожалуйста, не делайте это. Это есть нарушение благоустроя это раз, это просто некрасиво. Поэтому, если вы хотите вывесить какие-то объявления, о чем-то заявить, о своей продаже квартиры, там чего-то иного. Пожалуйста, у нас есть пять утвержденных, утвержденных точек рекламных счетов, где вы можете спокойно это на афишах этих наклеить, расклеить свои, свою информацию. Mm -hmm. Уважаемые жители города Чопа, я хочу обратиться лично к вам. Вы просмотрели ролик, где увидели, что с сегодняшнего дня мы начинаем эксперимент, который будет продолжаться в течение недели до конца. Суббота последний день. Цель эксперимента – определить эффективность работы наших прибиральщиков. Я хочу понять, насколько, как эффективно, какие участки убираются, какие не убираются, сколько для этого необходимо времени. И при этом по окончании этого эксперимента оставить тех людей, которые хотят работать. Я очень прошу всех мешканцев нашего любимого города. О помощи. У нас есть сайт миской Рады, есть электронная почта. Пожалуйста, все ваши замечания, все ваши критические конструктивные предложения скидывайте на электрон. Может, какие-то пожелания у вас родятся. Мы будем только рады. Убедительная просьба. Чистота в городе зависит не только от меня, от уборщиков. Я не снимаю с себя эту ответственность. Я, я считаю, что от каждого мешканца нашего родного города зависит наша чистота. Пожалуйста. Если кого-то вы видите, что не в том месте выкидывают мусор или не туда, царит, мусорит, как минимум делайте, пожалуйста, ему замечание. Помогайте нам. И мы общими усилиями наведем порядок в нашем городе Чебе. Я считаю, что в Чебе будет тогда порядок, когда действительно эта профессия будет цениться. Соответственно, и зарплата должна быть у человека достойной. Мы наведем порядок в нашем городе. Он будет чистый, аккуратный. Все у нас будет. Спасибо.